например, недавно, но утеряла от нее инструкцию, можно воспользоваться нашей композицией. Честное слово. Мы пробовали, получается. Чайник не включается, голубая подсветка не горит. Возможно, причина отсутствия электропитания. Способ устранения: подключите чайник к розетке. Способ устранения: подключите чайник к розетке. Чайник выключается через несколько секунд. Возможно, причина: в чайнике нет воды. При дальнейшей эксплуатации наполняйте чайник водой. При дальнейшей эксплуатации наполняйте чайник водой. При дальнейшей эксплуатации наполняйте чайник водой.